Привет, увлеченные звуком! Сегодня я вам покажу новейшую модель от AirPulse. Модель называется A300 Pro. Эта модель является венцом линейки аудиомониторов AirPulse, позиционируемых Phil Jones как предельно развитое по начинке семейство колонок небольшого формата, но годных для профессиональной работы со звуком. Что ж, давайте посмотрим и примерим эту систему на свои потребности в звуке. Проверим, так сказать, свои ожидания, погадаем по картинкам, проведем твердой рукой по чувствительным зонам. Итак, содержимое комплекта. В отдельной коробке аксессуары, тут мануал. Значит, в наличии здесь есть перчатки беленькие, чтобы ими брать колонки, кабель RCA для подключения к соответственному источнику сигнала, кабель оптический, Toslink, кабель USB, пара батареек для пульта дистанционного управления. Кстати, чтобы потом дважды не возвращаться, у него есть управление неким плеером, кнопка mute, кнопка включения питания, выбор входа, высокие, низкие, басы, ну и громкость, разумеется. Это стяжки для организации кабелей, это кабель питания и это кабель питания, потому что еще и новые колонки активные. Вот хорошо, вот и ладушки, вот и посмотрим. Что же касается самих колонок, видите, как аккуратно и интересно они упакованы. Для примера покажу одну только. Потому что распаковки это not my cup of tea. Вот так довольно аккуратно упакована колонка, разумеется, защищена от воздействия механических, примитивных, которые могут быть в процессе, во всяком случае, распаковки, транспортировки, разумеется. Еще есть вот такое собирающее влагу гель, будет. Ну а колонки мы рассмотрим отдельно. Модель базируется на 6,5 дюймовом басовом динамике с алюминиевым диффузором и характерным для Фила Джонса пыльзащитным колпачком, имеющим такую строго коническую форму. Некоторые считают, что они имеют определенное преимущество с другими конструкциями, с довольно мягеньким подвесом, что говорит о довольно низкой возможной настройке системы. Что же касается твиттера, это любимый мною, например, Fontec Neo CD3,5, хотя Фил Джонс утверждает, что это его собственная разработка. Хорошо, да, он был здоровый, он отличный специалист, конечно, разбирается в этом. Но напомню, что Фил Джонс все-таки бас-гитарист, это басовый человек, это из цеха тех, которые занимаются основой звука, то есть самыми низкими регистрами. Но тем не менее, высокочастотный диапазон он просто закрыл, применив ленточник, который на самом деле имеет как палку ровную ЧХ до 40 тысяч Гц и при этом действительно не подлежит особой критике. То есть кому-то может не нравиться такой звук, но он не окрашенный, он натуральный, а окрасить его вы в состоянии с помощью выбора источника, выбора какого-то тракта, который предстоит перед этой активной акустической системой, но об этом несколько позже. Итак, на фронтальной панели только лейба AirPulse, басовый динамик 6,5, напомню, дюймов и ленточный твиттер, нагруженный на рупор, который оптимизирует дисперсию. И, кстати, напомню о диаграмме направленности ленточных твиттеров. Многие говорят, что она хуже, чем у купольников. Да, она хуже, чем у купольников по вертикали, а вот по горизонтали она даже шире, чем у купольников. Но при этом эти колонки, в общем-то, хоть и относятся к ближнему полю, но скорее среднему полю, а Фил Джонс их вообще позиционирует как мониторы студийные, которые могут стоять где угодно, ну не важно. Важно то, что с даже 1,5 метров, предположим, это я на собственном опыте, собственно говоря, вам рассказываю, как человек прежде заинтересованный в ленточниках Fontec, которые, собственно, копию вы увидите здесь. С 1,5 метров диаграмма направленности совершенно нормальная, и нет проблем с ней. Ну вот. Поэтому это я бы не считал недостатком. Вот все остальное, пожалуй, идет в плюс.
На задней стороне этой акустической системы вы можете увидеть порт оригинальной продолговатой формы эллиптической. Предполагается, что это уменьшает турбулентные шумы. И вмонтированную за подлицо металлическую панель, в которую устроена коммутация и управление этой акустической системой. Видите лейбл AirPulse Pro, Active Speaker System, набор входов балансный, то есть который применяется в основном в студии с балансными звуковыми картами, небалансный вход, Unbalanced Input, просто RCA, регулятор уровня, входная чувствительность регулируется, уровень общей громкости. Здесь индикатор, который, очевидно, покажет нам эту самую громкость. Выбор входа осуществляется вот фиксированным переключателем. Балансный сверху, небалансный и others, то есть другие. Link статус, очевидно, это связь с второй колонкой. Тут тембры, собственно, low frequency, high frequency частот с фиксированным средним положением. Вообще говоря, они с фиксированными всеми положениями в диапазоне плюс-минус 6 дБ басы, плюс-минус 3 дБ высокие частоты. Ну, такая невысокая степень регулировки частот. Обычно это прерогатива студийной техники, там где-то на самом деле не регулятор тембра, а коррекция под какие-то условия, предположим, помещения, установки и так далее. Здесь на всякий случай разрисовано, что где находится какой вывод, на стандарт XLR, допустим, designed by Fields. И нарисован шелф, то есть это шелф-фильтры высоких и низких частот, вот так вот они организованы, вот так вот выглядят их частотные характеристики. Ну и написано эффект, то есть режимы. Балансные, небалансные, другие, которые включают AUX, коаксиальный оптический USB и Bluetooth. Теперь давайте я вам покажу, как работает, на мой взгляд, активная колонка. Активную я называю потому, что в ней находится основная масса входов, и которые позволяют регулировать, допустим, подавать сигнал на эту колонку с тем, чтобы она передала по беспроводной связи на вторую колонку. Итак, на этой колонке вы тоже видите общий регулятор, некий регулятор громкости, скажем так, регуляторы низких частот и высоких частот, такие же точно, как в первой колонке, которую мы рассмотрели, балансный вход, небалансный вход, некие others, то есть другие входы, к которым относится пара AUX, дополнительных аудиовходов аналоговых, коаксиальный RCA интерфейс, оптический Toslink и USB, обычный USB, который в звуковые карты обычно устанавливается. Ну, сетевой кабель подключается сюда, выключатель питания подключается сюда. Порт возле инвертора такой же эллиптический, как и на второй колонке. Давайте я вам покажу, что будет, если включить эту систему в сеть. При подключении в сеть и включении питания происходит приветствие AirPulse A300 Pro, при этом мигает и устанавливает связь со второй колонкой Link Status, светодиод, индицирующий состояние связи со второй колонкой. Раз он не мигает, прекратил мигать, значит связь установлена. Input Sensitivity. Ну, Input Sensitivity предполагает зависимость от вот этого переключателя выбора входов, жесткий переключатель. Я установил в небалансное соединение, поэтому управление происходит относительно минус 30 дБ, допустим, и, как вы видите, до плюс 6. Так, балансное, при балансном подключении кабель сюда подключается, при небалансном соединении, соответственно, сюда каждую колонку, и эту правую и левую. И others, если переключить, видите, здесь меняется значение, а задействованы будут эти входы, ну и плюс Bluetooth, соответственно, как беспроводной интерфейс. Также панель утоплена здесь за подлицом, выглядит все изящно довольно, винтиками такими с характерными торксами. Не стоит их, конечно, вам выключать, просто я показываю, как это происходит. Ну, здесь служебная информация, сделана в Китае с гордостью. Кстати, Manufacturer Diffar International Limited, адрес Гонконг, Diffar.
AirPulse. Ну, сами решите, что это все значит. Я так понимаю, что Phil Jones разрабатывает, Edifier производит, а в Гонконге у Edifier есть офис, который это все распространяет по всему миру. Вот такие вот дела, дорогие мои. Я полагаю, что знакомство будет завершено, когда я расскажу о технических способностях этой модели, которую предоставил производитель, собственно говоря. То есть почитаем Sell Sheet, так называемый документ, который представляет акустическую систему при продажах. Вот так вот он включается, соответственно, провод вынимается и система дезактивируется таким образом. Давайте рассмотрим параметры, которые AirPulse заявил на своей A300 Pro. Однако лейбл Edifier, то бишь это действительно делается на фабриках Edifier, очевидно, или Edifier принимает в этом непосредственное участие. Итак, основное, что здесь подчеркивается, это то, что это пара симметричных колонок, то есть совершенно симметричная отдача по звуку должна быть справа и слева, потому что обе колонки имеют активную начинку, блоки питания, все такое, то есть они абсолютно одинаковые. Что здесь подчеркивается в первую очередь, это то, что это совершенно симметричная конструкция, то есть это две одинаковые колонки, составляющие пару, каждая из которых содержит блок питания, усилительную часть, даже какое-то управление, то есть по звучанию у них не должно быть никакой разницы. Далее подчеркивается, что имеется нагруженный на рупор ленточный твиттер. Низкочастотную часть воспроизводит 6,5 дюймов с алюминиевым диффузором с катушкой, намотанной методом Underhung. Тут пишется сабвуфер, на самом деле это вуфер, конечно, это просто низкочастотный динамик, более того, это мид, это мид-вуфер. Вентилируемый кабинет, то есть портированный корпус, то есть с фазоинвертором, толщиной стенок до 25 мм, с качественной отделкой под дорогие породы дерева. Ультранизкие искажения обеспечиваются самой современной начинкой с XMOS и Core 200 многоголовым сигнальным процессором от Texas Instruments и цифровой, как здесь написано, усилитель, на самом деле усилитель класса D, конечно. Ну и Qualcomm версии 5 Bluetooth чипсет, aptX HD стандарт декодер имеется в наличии. Многовходовые интерфейсы, много видов интерфейсов по входу мы можем рассмотреть. Это балансный вход, аналоговый обычный, небалансный вход, USB вход, оптика, коаксиал и Bluetooth, как тут написано aptX HD. Ну и особо подчеркивается Transparent Internal Cable, то есть не звучащее, скажем так, в нашем аудиофильском представлении кабеля внутренней разводки. Этому Фил Джонс уделяет особое внимание. Возможно, это в самом деле имеет смысл. Ну, для некоторых людей, которые увлекаются подбором кабелей, это будет интересная информация. Ну и габариты коробок, это не габариты самих колонок. Колонки имеют вот эти габариты, 225 на 385 на 350 мм, вес 25 килограмм, друзья мои, пока я их допер, это было что-то. То есть колонки в самом деле очень тяжелые, и это несмотря на импульсные блоки питания и усилитель без радиаторов, то есть это такой полезный вес, скажем. Что же касается параметров этих колонок, то заявлено о том, что на твиттеры усилители имеют по 10 Вт, на вуферы по 120 Вт на каждый. Напомню еще раз, эта система организована по схеме биампинга, то есть на каждый динамик тут выделен свой усилитель, что очень хорошо. Применены активные фильтры, при этом очень точно разделяющие сигнал на полосы, оптимальные для каждого из динамиков. Ну и указана чувствительность по входам, частотный диапазон 40 Гц, 40 кГц. Ну и остальные параметры вы видите на экране, вес 25 кг, ой, какие тяжелые.